Київ інтерактив ві АІПІ Світланою Василенко та Андрієм Корнауховим. Крем дала Крем бобеду нашого міста. Що п'ятниці о тринадцятій на Київ FM та на нашому YouTube каналі. Вітаю кияни на Київ.ФМ традиційно у п'ятницю. Інтерактів VIP. Світлана Василенко. Андрій Корнеухов, який традиційно щоп'ятниці приходить і псує мені настрій, але радує те, що завжди є ті гості, які настрій підіймають. Власне, розкажи, хто у нас сьогодні ну, представляєш. Давай тоді буду тобі псувати протягом програми настрій. Але ну так у нас заведено вже вибачай. А сьогодні у нас в гостях людина, яка була, здається, роки два у нас Ні, тому три. три. Два з половиною точно, Бог не, не два. А, власне, людина, яка є топ моделлю яка є телеведучою. Знаємо всі її бачили з телеекранів не один раз. Ну і звісно, я знаю, що засновниця табору для підлітків Models Camp Алла Кастрмічева, валочка. Привіт, Привіт, Какую камеру! Боже! Я люблю на камер. Дивися, дивися на yeah. нас oh. а, і, і всі камери дивитися на тебе. До речі, тобі за твої десятки років моделлю не набридли камери. Ти знаєш, це так странно. Я коли камери віжу, я себе лучше чувствую. Меня, а ти вмикаєшся, так, да? Да, просто так, я другий чоловік. Слухай, це Діма Каліденко в спідниці. Діма Каляденковийський. Він просто завжди такий сумний, такий, а потім так бац, все вмикається. І ти так само, я бачу. Запалилась. Що змінилось за. Ці роки, скільки ти у нас не була, тобто, я так кажу, слухай, ми старішаємо. роки. Ні, Ми Ні стаємо надо. професійнішими, ми, ми знаходимо більше друзів, ми робимо набагато більше, правда? Да. А, я прожила полгода в mm -hmm. Так. Навіщо похвасталася. Ми, ми переїхали. Ага. Це дуже був інтересний опит. Це просто дивна страна. То есть эта частьтор, которая была присоединена к Америке, стала американским штатом. но там от Америки от культуры американской нет вообще ничего. И это удивительно, потому что есть э, только какие-то э, как вкрапления американской культуры в качестве там, фастфуда каких-то э, магазинов, к которым мы все привыкли, но в основном это очень э, интересная, аутентичная и ни на что не похожая культура. Що вот. там найцікавішого? Ну, красива назва, Пуерто-Рико. Пуерто-Рико. Значить, там росте 200 видів бананів, і вони їдять зрази э, із бананів. Знаєш, як э, внебрачний син банана і зрази називається? <рес> Базраза, да? Базраза. Називається, да, боже, там такі всі слова: алькапурія. Значить, Значит, э, берем банан. Так. Только не банан, а вот плантин, который кормовой банан, угу. который мені меня сладкий. Делаем из него пюре. Беремо курочку, заворачуємо курочку в пюрешечку і все це жарим в маслі. І у тебе получается... виходить точно так, же. це як ми загортаємо. Якщо ви зараз наші глядачі і слухачі не обідали, то це вам зараз в магазин шукати банан. Куриця в банані, риба в банані. Індійка. Банани. Банане. В общем, найти блюдо без без банана достаточно сложно. Много очень интересных фруктов, необычных ни на что не. Есть банан со вкусом яблока. Вот ты его ешь, а у него яблоко, знаете, вот как в дешевых конфетах, вот ароматизатор яблоко. Вот прям так это удивительно. Я ж в нос шибая, да? Да, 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 да. Скажи, ты в Пуэрто-Рико варила борщ? Нет. Зарма. Борщ з бананом. З борщ... бананом. Замість картоплі. Ні, проблема <рес> в тому, що в використовують ці банани замість картоплі. Чому? Мій муж італіанець, і він крім італійської кухні нічого не їсть. Він не їсть борщ. Це моя біль. Він їсть всі види пасти. Ти, ти намагалася і... йому готувати його, да? Да, де? он, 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 да он, може це, десь купити это, смачно, ні? Це блюдо красного кольору. Я це їсть. <рес> а там э, вареники, сало. Ні. Ні вообще. Как можно не любить сало? Как? Я не разумею. Это же просто... У нас сьогодні кулінарний випуск. Сало, як смисл життя. Це реально. З погодою, як там з погодою, до речі? Um, вот все завидовали, но вот если честно, очень специфически, там дикая влажность, там постоянно солнце, то есть ты машешь на себя кучу средств защиты от солнца, потому что значит, ты сгораешь. Тут же ты выходишь, тебе жарко, ты потеешь. И, в общем, вот это вот не совсем приятная история. Там бывают ураганы, там приходит иногда облако пыли из сахары. Я, я уявив на, на вологе тело. Я уявила Сахару, уявила вологи из Пуерто-Рики. Песком. Конечно, когда здесь все мерзли, я лежала на пляжике, поэтому <соценно> все относительно. <соценно> Чего поехали звідти? А, Переехали, потому что в Нью-Йорке очень такая неприятная обстановка сложилась из-за вируса, из-за всех этих беспорядков, и из-за БЛМ. Там какое-то время не было полиции вообще. и я там была в середине декабря и скажу что это был неприятный опыт потому что там было очень много агрессивных людей и прям было несколько ситуаций, когда мне хотелось чтобы рядом был полицейский а их нет Порту-Рику там Продовжуєш там да, бути, чи... чи знову кудись треба переїхати. <рес> <рес> чи... Ну, я не знаю, <рес> тобі так подобається кудись переїжджати. Uh, я очень люблю переїжджати, але ні, поки що там обоснувались. Не намагалась пока чоловіка там. в Україну перевезти? Так він здесь зараз? Ну, взагалі, на, на ПМЖ. <рес> от тобі борщ, от тобі сало, от тобі Україна, все. Я над цим працюю. <рес> До речі, в усьому світі оця пандемія. Я думаю, що модельну сферу вона теж зачепила так. Mm -hmm. не, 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 не так not як like би це хотілося. Не шоу-бізнес, mm -hmm. Так mm -hmm. в Пуерторіку ти працювала, літала кудись, чи довелося сидіти вдома? У мене год не було роботи вообще іменно тому, що просто люди не організовували зйомки. Якщо були якісь покази, ми від вот дівочки делали покази. Це виглядало максимально странно, тому що це були прямі трансляції. Тобто, ти йдеш в абсолютно пустой студії, у тебе нет. Вокруг аудитории, то есть от того кайфа, который ты испытываешь на подиуме, ну, практически ничего не осталось, это превратилось просто в какую-то такую механическую подачу просто информации. Но мне кажется, что это, безусловно, подтолкнуло бренды к какому-то новому видению моды вот, начиная от каких-то цифровых платьев. Наверняка вы знаете, что можно сейчас есть сервисы, где вы можете на себя примерить цифровую версию, платье, сфотографироваться в всего лишь. Я знаю, что можно купить в цифрове взуття навіть придбати. Да. Питання навіщо? Ну, для того, От щоб купив сидіти на конференції собі... або на якомусь е, заході. Слушай, онлайн... Купив я собі кросівки, е, віртуальні. Що з ним робити? Но мне кажется, что это вопрос: э, тот же самый, почему ты выбираешь какую-то брендовую вещь, а не вещь из масс-маркета. То есть, это какой-то статус, это, э, наверное, принадлежность к какому-то более. Ну, почему мы все хотим брендовую сумку, брендовый ремень, лейбл и так далее. Почему делаются подделки? Потому что люди хотят э, показывать, что они либо имеют возможность, либо таким образом они э, поднимают свой ЧСВ. Э, поэтому точно так же они покупают цифровые вещи что вот, пожалуйста, я в, там, в бренді. А можна ж бренду називати? Ну, <реклама> я я думаю, що можна. Чому mm -hmm. ні? Як ці бренди знають на весь світ? Це ж no, да. не є рекламою як такою. До речі, рік не було роботи. Чим займалася ти? <реклама> я читала. <реклама> Я я не знаю, о чем я я не знаю. На пляже чем я... лежала. Ну, как бы я занималась теннисом, я очень много занималась спортом. Э, я проводила время со своим ребенком. Я прям почувствовала себя настоящей мамой. В какой-то веке. <laughs> вот. как <laughs> она летает туда-сюда. Да, да. И у нас прямо, мне кажется, что я очень благодарна карантину, потому что, во-первых, я открыла какую-то абсолютно новую сторону себя. Я разобралась с какими-то своими ценностями. Я поняла, что у меня вот связь моя с моим малышом она стала намного крепче. И очень хорошо, что это время произошло. Вот. Ну и плюс, конечно, я работала над проектами на будущее. Мы прописали абсолютно новую программу для нашего лагеря над інстаграмом, я, я рада цьому періоду в своїй житті. До речі, карантин, локдауни вони якось позначилися на роботі табору твого? Uh, мне кажется только в лучшую сторону, потому что люди сейчас uh, понимают, что ребенок, который просидел целый год перед компьютером лучшее для него uh, время превождения на лет это быть на свежем воздухе заниматься спортом и общаться в живую. потому что uh, мне кажется, что вот это новое поколение до да, которое уже полностью оцифровано для них цены живого общения она как-то немножечко нивелируется сейчас я всеми силами борюсь за то чтобы э, улыбки взгляды все это было искренне настоящей в оффлайне вот и наверное сюда еще добавлю что я очень четко как-то осознала свою миссию про то что мне хочется развеять какие-то стереотипы относительно и Какой-то идеализации в социальных сетях. Потому что сейчас вот я общаюсь много с подростками, и я ловлю себя на мысли, что они, видя вот эту вот идеальную картинку, пытаются максимально подстроить свою жизнь, чтобы она выглядела так, как она выглядит в Инстаграме. И для них вот образ в соцсетях становится намного важнее, чем их личная их личная жизнь, их личное удовольствие, их личные хобби. Вот Поэтому хочу, как-то э, uh, менять. Це одна із причин, чому ти почала знімати відео, де показувати, що це я, а це теж я. Я топ модель, але я не ідеальна. Да, да, я думаю, что это был Мне, мне далось на самом деле тяжело, несмотря на то, что люди писали, ну конечно, ты и так красивая і так далее. Очень, очень противоречивые были комментарии под этим видео. Кто-то написал спасибо за вдохновение, кто-то сказал, что у меня теперь еще больше комплексів. Вот. Но лично для меня, во-первых, это был вызов, я вышла из своєї зони комфорта. Ты не вважала себе гарною и не вважала, чому для тебе це вихід з зони комфорту? я считаю себя красивой я принимаю наверное это именно публичная э, момент когда ты публично показываешь какие-то свои недостатки вот из да я всегда позирую так что у меня там идеальные прессы красиво живота тут и показано ну, нет это ну как бы на самом деле так не выглядит вот и вот это вот э, наверное публичная по Признання що ли. Ну, слухай, напевно, це з нашим менталітетом все таки пов'язано. Тому що я дивлюсь на американських акторів, актрис, які знімаються всюди і без мейку, і, і без і вони пресу. геть не ідеальні, не такі, як абсолютно ми їх не ідеальні. Да, мені так подобається стежити там за Сарою Джесікою Паркер, яка гуляє з песиком, десь Нью-Йорком. За, за багатьма. Слухай, вони ну, та ну реально не, не ідеальні. З... Дивишся на наших інстаграмі. Все идеальные, у Тиктоси, вони ідеальні. Всі маска, да, з масками, да, всі з мейками, всі щось собі там талію підкручують. Mm -hmm. Ну, знаєш, це чим противоречива історія, потому що я понимаю, что когда я выставляю какие-то видео, которые не идеальная картинка, люди уходят. То есть, у нас есть и обратная сторона этой медали, что не все хотят видеть, как есть на самом деле, не все хотят видеть правду. Они как раз-таки идут за каким-то э, идеализированным, как вот за этой историей Золушки за какой-то в небе. Сияющей звездой, и когда ты им показываешь, что нет, это не так, э, как ну, есть люди, которые отворачиваются, они не хотят это видеть. Ну, Мне здається, це певний да, психологичный розлад. Ну, я Хотіти думаю, Хочется быть похожим, ну, схожим на якусь обкладинку. Хочет, так. Але обкладинка вона буває тільки обкладинкою після фотошопу, після гарного світла, мейку і так далі. Ну да, адкуди беруться всі ці маски, коли ти повністю убираєш у просто, цяліцоприврається прости його пройшли з маліком просто однотонне. До речі, у цьому таборі коли коли він стартує і як у якому форматі він зараз працює І як туди потрапити, як туди потрапити? Хто туди може потрапити? Uh, Карноухова ми не беремо ні. <рес> я я тільки викладатиму для можу. очі <рес> зрослих мальчиків для <рес> дуже дорослих <рес> І, до речі, розкажи, як можна потрапити до тебе а, працювати, потому что мене запитували. Ой, да. ми, кстати, у нас був набор тренером. педагогов. Ми відбираємо дуже ярких, харизматичних людей, які горять идеи, які хотят работать з дітьми. Потому що работать з дітьми, мне кажется, это призвание. То есть это должно быть прям отвертываться. И это уже складно, я тобі хочу сказати. Ну, є люди, для которых это це... как раз-таки ми ищем людей, для которых это несложно. Наоборот, їх ще більше заряжает, мотивує, і вот этот обмен происходит. Это лагерь. Для всех подростков, независимо от роста и параметров, то есть не для моделей история, где я взяла все модельные дисциплины, взяла из них лучшее то, что э, помогает личностному росту, красивой фигуре, осанке и превратила это в понятную для простого потребителя историю. Где мы берем, например, дефиле и при этом э, адаптируем его так, чтобы девочки ходили с ровной спиной и прорабатываем какие-то психологические моменты: берем фотопозирование и работаем на раскрепощение на камеру. У нас огромное. Количество разных видов спорта по чуть-чуть. Потому что я поняла, что э, из-за физкультуры вот в принципе э, понятие, да, как она подается в школе, или из-за того, что детей э, отдают в раннем возрасте в какой-то конкретный спорт, чаще всего туда, куда хотели пойти родители, но не пошли. У детей нет возможности попробовать абсолютно разные другие э, направления. И У нас бывает так, что у нас там есть и йога, мы в этом году сделали цирковые полотна, и пилатес. и Интервальные и самооборона. То есть у них есть возможность попробовать каждую дисциплину по чуть-чуть, чтобы понять, к чему лежит душа, и, возможно, уже за пределами лагеря найти для себя какое-то абсолютно новое хобби. Вот. Поэтому э, мы очень много разговариваем на тему правильного питания. Именно с точки зрения, опять же, что в социальных сетях постоянно так Похудеть можно только на интервальном. Нет, ты не должна есть мясо. Нет, вот самое лучшее. Калории обов'язково. Да, має бути. Правильно, посчитай калории. Если ты не посчитал калории, все это конец света. Вот. И вот они. А они же как губка они тут что-то увидели все сегодня на мясо не е, завтра она отдельно ест зеленая от красного потому что кто-то сказал что нужно идут делить по цветам кто вот. у ну, червооны дуа повныть вот и мы развеиваем на как-то да. по Нам удалось адаптировать научный язык к к детской психике. И мы развеиваем все эти мифы, так что они начинают есть овощи. У нас огромное количество положительных отзывов от родителей. А родители в этом возрасте не являются для них авторитетом. То есть, мама, сколько ей не будет говорить, ты должна есть овощи, салат или что-то там еще витамины, откуда ты их возьмешь, расправься вообще там, ты горбата. Но и все... блогеры, которые ей допомогты. Истый, червоно, шелены. Точно, да. А я тут прихожу со своим авторитетом и говорю: нет, моя девочка, то есть, это не так. работает вот вот так так и так и действительно у них что-то меняется в голове и я бесконечно тому рада вот поэтому мы открыты абсолютно для всех мальчики девочки с 12 до 20 лет сейчас у нас смены практически каждую неделю под киевом в карпатах поэтомуволком Тобто табір, де ти зібрала правильні дисципліни, е, правильні манери, які згодом знадобляться у дорослому житті правильно ходити, говорити, займатися спортом, правильно їсти і так далі. Зручі я пам'ятаю, коли ми в останнє зустрічалися з тобою. Ти розказувала, що ти навчаєшся в акторській школі в Нью-Йорк. йорку да. Вже закінчила. Я в якому процесі зараз це все відбувається? Так все закрилось. Все от, досі... да, в да, к сожалению, там було дуже очень строго, і от я, як уїхала більше вода назад. Сюда, потом в Порте-Рико, теперь снова сюда, то как бы все, пока что нет. Но это моя такая большая мечта. Я уверена, что это все будет в. все произойдет я даже представляю себе у меня как-то нет амбиций на голливуда или там я не представляю себя в обнимку оскаром я буду рада какому-нибудь небольшому театру где просто смогу показывать свою душу и для меня это будет намного важнее у меня нет иллюзий что это станет моей основной профессии что я будут зарабатывать им деньги скорее это что-то для души потому что это меня не закрытый гешталь До речі, я дивилася останніх топ-моделей, коли вибирали кращих з кращих, я не могла такого пропустити. З'ясувалося, що дівчата абсолютно не вміють поводитися на публіці, більше того, вони не вміють говорити, і ось це все красиве раптом зникає щойно. Вони роз'являють рота. Модель Тебе повинна вміти модель говорити. повинна сучасна говорити і подавати себе за допомогою мовлення. Сейчас уже да. То есть я думаю, что это как раз вот мы перешли ту границу, когда это стало абсолютно необходимым. Потому что я, абсол... ну, как бы я могу признаться, что когда я начинала модельную карьеру, это была просто красивая кукла в большей степени. То есть, да, харизма, взгляд, экспрессия телесная она была нужна, но эм, именно как ре... речь как инструмент эм, тогда это не являлось необходимым. А сейчас, безусловно, Условно, да. И в принципе, мне кажется, что э, навыки уметь красиво разговаривать на публику это один из инструментов, который любого человека делает более уверенным. И это то, что я тоже рассказываю девочкам в лагере, это просто инструмент, который вы можете освоить самостоятельно с преподавателем не знаю, с видео на YouTube, который вам просто дает возможность, выходя перед публикой, чувствовать себя комфортно. И, зависимо того вы будете проходить интервью на работе или вам нужно какой-то защитить доклад или обосновать какую-то презентацию для того чтобы ваш проект победил в э, тендере тендеры да? правильно Тендер. а, вот и это навык очень-очень крутой для каждого человека. Мне кажется, что это будет следующая волна, потому что сейчас все блогеры, все говорящие и красиво грамотная речь это прямо must have. Для тебя це було проблемою свого часу, коли треба було раптом заговорити. А на українській мові, да. Тож саме мовленнєвий бар'єр, страх э, того, що я горжусь своїм російським мовою, он грамотний, правильний, і для мене от чистота языка Это очень большой критерий в том, как я оцениваю людей. То есть я понимаю, что это мои личные э, тарканы в голове, что я сужу о человеке потому, как он разговаривает. как минимум что читал в книжке у дитинстве в школе. Так, да. і коли э, ми перейшли повністю на український язык, для мене це стало э, блоком, тому що я очень боюсь зробити ошибку. Я пам'ятаю, коли топ-моделі по-українськи переходили на <laughs> українську мову. Власне у всіх були всі. проблеми. А в кого кому не було у цій ситуації? А, соня, тому що у нього божественний просто український моя мечта, то есть, если... але все одно вона говорила так. Нижно тендитно і стерігаючий строхи, тому що я, я не знаю ззвучно было Я думаю це ней такая фишечка фишечка Да Поэтому для меня это был я очень много занималась. Я когда была кстати чем я занималась Пуэрта-Рика, я занималась украинским я учила украински с преподавателем по Skype несколько раз в неделю. Вот уже комфортнее. Причем я очень люблю этот язык. В этом-то и парадокс. Я читаю книжки, я смотрю фильмы. Я обожаю, когда люди разговаривают на красивом украинском. Для меня это просто чистый кайф. Но вот самой перейти этот барьер мне очень сложно. Ну, цемого, я просто не размовлялась с дитинства. Та Ну, да, да. Тому і маєш певні бар'єри. Ну, Карнаухов, ти теж не розмовляв, я, я теж не розмовляв з дитинства, але... тому <рес> так, так, ось зібралися тут всі, хто почали свою українську кар'єру. Так, до 18 років я взагалі не знала української мови. Ось така таємниця розкрита сьогодні в Києві Алла Костромчова. У нас до речі, що буде далі з дівчатами з топ-моделі? За ними ти якось спостерігаєш, що вони там роблять, чим займаються. А... Да, uh, кстати, вот... Uh... простите, опять реклама. <реклама>, реклама. Таня у нас сейчас преподает в лагере, будет с нами практически все лето. Таня Брэк победительница. Очень, кстати, классно она взаимодействует с детьми, в ней столько харизмы, это, это очень здорово. То есть, мне кажется, она прям нашла себя в какой-то степени. Я думаю, я очень-очень хочу продолжения проекта, вот, поэтому все наши поклонники, кто нас сейчас слушает, пишите письма, шлите весточки, отправляйте голубей на новый канал, вот, чтобы был еще один сезон ну, а є можливість того що сезон. буде Ну так це ж не я рішаю я конечно руками ногами за тобі є якась ідея що ще можна придумати з тими топ-моделями у мене є дуже крута ідея я її озвучила але я боюсь що якщо я вам зараз її солью <реш> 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 топ-моделей не буде <реш> да, мені забракує <реш> да, у мене є ідея чоловіки там будуть ні Ось, а, так. Чому, а чому, до речі? Я, я, я Тому що занадто багато тестостерону, і вони не можуть між собою поділитися. Я за конфлікти поколінь. Ага. До речі, зараз все більше кажуть, що жінки 50+, плюс плюс все більше цікаві брендам. Правда? Ну я дуже на це надіюся. <рес> <рес> ну, те, що зараз все більше і більше їх почали запрошувати в реклами і в моделі, які. Ми бачили там и 80-х дев-х руках он изнову повертаются и повертаются досить так мучно мне кажется что сейчас э, тренд состарится красиво это прям hyip и есть прекрасная модель э, кармен до рефичи которая уже за 80 и она э, прекрасно себя чувствует на подиуме в рекламе она божественно выглядит вот поэтому я думаю что она для многих является э, идеалом в плане карьеры к чему можно стремиться и Да, я вірю, що з возрастом вот всі ті женщины, які за собою сейчас усиленно ухажують, і через яку нибудь декаду станут в трен... будут в тренді. Об'єми параметри змінилися зараз стосовно моделей зріст, та ж сама вага і об'єми. Хотелось бы мне, конечно, сказать, что да, но вот опять же прошла очередная неделя моды, агентство опять бедра до 90 и так, далее, и так далее. То есть, наверное, сейчас это больше проявляется опять же, среди инфлюенсеров, среди блогеров в соцсетях. То есть, те люди, которые уже набрали популярность где-то на стороне, становятся интересны брендам благодаря какой-то своей аудитории. Но так, чтобы взять девочку нестандартных параметров, абсолютно і для нее сделать uh, карьеру сразу в каком-то бренде, uh, при условии, що у нее фигура не соответствует uh, общепринятым стандартам, практически невозможно. Так що топ моделі вони залишилися топ-моделями, а ті інфлюенсери, яких uh зацікавили бренди і які зацікавилися брендами, власне, вони можуть дозволити собі з'являтися і на обкладинці. Там, напевно, більше бренди цікавляться аудиторією. Аудиторія, да, я вот сейчас, я вот сейчас хочу немножечко по-другому это перефразировать, пояснить. Э, приходит девочка, которая, э, ну, как бы начинающая модель, да, и мы ей говорим, к сожалению, мы не можем взять тебя в агентство, потому что тебе нужно похудеть. Она говорит, ну как же так, вот есть, и показывает нам какой-нибудь кампейн, рекламную кампанию бренда, где модель стандартних параметрів. але то має 17 она... мільйонів підписників вона да, себе асоцирут. Я же така ж і нічуть не хуже, і да, безусловно, вона нічуть не хуже, но. Чоловіка этого взяли за абсолютно другие заслуги, не за його зовнішність, а за його аудиторію, і за його uh, позицію соціальну, да, і за якіта uh, за яку-то філософію, яку він ніс, да? В ну, тобто себе. це просто бізнес? Тобто, да, да. Uh, к сожалению, все ще strictly бізнес зараз. дуже багато батьків намагаються відправити свою дитину у фешн. Як ти ставишся взагалі до дитячого фешена? Сложный вопрос. Мне кажется, что это в ту же историю, как я отношусь к YouTube-каналам, которые ведут дети, да, и все эти распаковки, когда э, родители, да, у у, ребёнка детство проходит в, среди коробок новых. Э, Мне кажется, что это очень зависит от самих родителей и того, насколько они здраво с психологической точки зрения это подают. Вот. Если я глобально не против, понятно, что есть определенный сегмент рынка, да, детская одежда, игрушки и так далее. И там должны сниматься дети, и это нормально. Ненормально, когда у ребенка детство проходит в коридорах кастингов. И... На съемках, как по 20 годах. Да, да. Да, если нужно похудеть на завтра на 40 килограмм моя доченьчка конечно же похудеет потому что мы очень очень хотим быть у вас лицом вашего бренда да. вот вот это уже конечноненм то есть я думаю что в принципе по-хорошему это должно как-то мониториться ограничиваться законом но опять же наверное не в нашей стране потому что у нас до сих пор нет такой профессии как модель. До речі, якщо порівнювати український топ-модельний бізнес, якщо порівнювати закордонний, наскільки в нас тут все добре чи все погано? Uh, у нас очень много талантливых ребят и фотографов и визажистов и дизайнеров поэтому с точки зрения творчества я ну, уверена что у нас страна uh, далеко не на последних позициях к сожалению у нас в принципе очень маленький рынок в плане оборота финансового соответственно uh, те гонорары которые дизайнеры или бренды способны платить моделям они в десятки раз меньше чем на мировом рынке вот наверное это вот единственный нюанс и да Если говорить, например, о глянце, очень бы хотелось, чтобы больше глянца снималось именно силой команды украинской, нежели зарубежной. Потому что много, ну, просто обывателей. Не совсем понимает, допустим, выходит э, какой-нибудь известный украинский журнал. Там есть вот эти вот странички, эдиториалы, да, съемки. Ага. И обыватель не задумывается о том, откуда они и где они сняты. Зачастую это либо съемки, которые снимались за границей, либо, опять же, э, украинский глянец снимает это где-нибудь за границей и силами заграничной команды, потому что у нас есть вот это вот стереотип, что там лучше. То есть, лучше мы возьмем Фотографа якого нибудь американського, а візажиста якогось французького, і тогда у нас появится -то другое. щось есть это це как якби бы круче. Но на самом деле у нас здесь очень много талантливих ребят. Тобто, поэтому... ти хочеш сказати, що наші хлопці і дівчата є конкурентноспроможними, наприклад, з Нью-Йоркцями, да, не знаю, з італійським модельним бізнесом? Так, да, безумовно. І те, що приходить з запада, не завжди краще, поэтому я за вітчизняного виробника і за наших дизайнерів, і за наших uh, талантів. Таланс, да. все Ти сказала про дизайнерів, про мейкаперів але не сказала про модели. Наші дівчата конкурентні на світовому ринку стосовно їх Ну, Дивлячись на те, українських дівчат на подіумах, то я думаю, наскільки да. вони можуть, ну не знаю, там фізично в них стан сил конкурувати з європейськими-американськими моделями? Uh, я думаю, что вот в этом отношении все очень честно. То есть, если э, uh, поставить в ряд всех моделей, которые приходят на кастинг, дизайнер объективно отбирает тех, кто ему нравится, и вряд ли uh, страна происхождения будет здесь играть какую-то роль. Сейчас э, uh, становится сложнее, опять же, из-за того, что все дизайнеры стремятся к uh, um, разным Этническим э, принадлежностям. То есть, если раньше, э, допустим, на ну давайте, да, у нас страна, <зас> я надеюсь, что меня в расизме никто не обвинит, что если, допустим, раньше на 50 э, моделей, которые участвуют в показе, было, допустим, две азиатки и три темнокожие девочки, и как бы это всех устраивало, то сейчас, из-за того, что рынок меняется, из-за того, что опять же был этот БЛМ в... понимают, да, в чем да. у нас так. аббревиатура на слуху, потому что. а было вот это было это движение то сейчас соответственно будет 10 девочек азиток 10 девочек темнокожих 10 девочек белых и еще допустим какие-нибудь бразилььянки пуа-риканки да какой-нибудь микс то есть соответственно наши девочки украинки раньше боролись за 40 мест на показе теперь они борются за 10, за 10. да и соответственно конкуренция вырастает и в этом да есть определенные нюансы и Зазвичай вважається, що е, вона повинна йти в моделі, тому що вона А, висока, Б, красива. Це міф чи правда? Пробувати стоїть, але я завжди настаиваю на тому, що одразу є второї критерії це характер. І це тот фільтр, на якому сливається 90% дітей. Характер це е, така противна, як Аріна, чи така миленька, як Даша. Це трудоспособність. Ага э понятие Да, это скорее больше отчасти характер как персоналити, безусловно, потому что если девочка амеба и она слишком тихая, слишком э порядочная и не вызывает у дизайнера бури эмоций, поток фантазии. То есть вона повинна зайти, і дизайнер же повинен відреагувати. Так. Це, напевно, не характер, то є якийсь стержень, да, по він буде харизма розумієш, в центрі. То есть здесь две составляющие, правильно? Одно это харизма когда девочка заходит, я хочу, чтобы она открывала мое шоу. Ну, то есть вот именно вот этот момент, да, когда ты львица-тигрица и вообще. Вот. А второй момент — это понятие субординации, да, это понятие профессионализма, пунктуальности, трудоспособности, когда ты 12 часов отработал, зайчик, ну, еще пару образов, да, вообще, не вопрос, конечно, супер рада, ваша коллекция, там, самая лучшая и так далее. Слушай, yeah. в модельном бизнесе красиво, все еще таки. Это то, девчина. что цепляет. Это маркетинг, понимаешь? То есть модельный бизнес это часть маркетинга. Ты должен проходить мимо рекламы, и твой взгляд должен остановиться. То есть, что сейчас самая большая валюта это внимание. Эмоции, яку викликає да. предмет людина та все, що за угодно. Конечно, да. То есть, все бренды борются за наше, за наше внимание, соответственно, да, за эмоции, за то, что у тебя внутри появляется, когда ты смотришь. Поэтому, даже если это будет что-то странное. Но ти остановишся, ти запомніш этот бренд, і у тебе внутрішньо перевернеться. Ти захочеш з цим кореліруватися, ти то взаємодія. То це в принципе, красиво. То это красиво. Да, це не про естетику, це про мурашки по коже. Я просто згадав, вислови всіх бабусь. Так я защо ж вона да, каже, така да, швабра тоща ходить по, по цьому подіуму. Каже, диви, яка страшненька, не, не годують. Ну в цьому плані, типа, що таке красиво? Красиво на подіумі. Вот, а тут уже э, вмешивается еще один фактор это то, как мы воспринимаем эстетически, э, наш, про наше восприятие. да, э, еще раз скажу: э, вмешивается фактор нашего эстетического восприятия. Тебе э, на каком-то животном уровне, на, на уровне какого-то, не знаю, рептильного мозга приятнее смотреть на что-то вытянутое, э, длинное. Э, с формами более такими плавными и высокой, то есть есть пропорции, да, есть определенные законы, ä, тоже тот то, то же число Фибоначчи, да, как оно называется mm -hmm. правильно. А, все, это моем будет сейчас. <м> <с4> вот и, а, пропорции то, что нам приятно, то же самое и здесь, то есть тебе приятнее, ты этого не осознаешь, но тебе приятнее смотреть на высокое что-то утонченное, чем на пропорции более а, приближенные к чему-то круглому ну, там с парфумы такая жзиночка развляжете на 115 килограмм я завернул ре так, модель использует конечно конечно да то есть это на определенный сегмент прости перебила я про модель плюс про его ставлю <сас> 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 Вот. А, а ось вам до речі, парті. як ти ставишся до популяризації ось цього, оцей шалений боді-позитив, який останні роки ну, просто захопив. До вас теж на топ-моделі там приходили дівчатка з певними об'ємами? Очень складний вопрос. А... <laughs> Я, <ж грустнулась. laughs> Я просто так. Да. Е, мені грустно, да. Мені грустно того, що відбувається підміна поняті, що. Я вот в таком весе я себя в таком весе люблю и вот меня такую снимаете, что это называется боди боди позитивом. Мне кажется, что это не совсем не совсем правильно. Правино это когда у человека на душе покой, Он счастлив, ему комфортно, и тогда уже, вот, если вес значения не имеет, это бодипозитив. А если я э, в каком-то весе, независимо, да, худая, полная, но я при этом агрессивная, и я хочу, чтобы меня все любили, несмотря на то, что у меня где-то есть сулилит, что что она меня есть, это не бодипозитив. Это э, к персональному коучу прорабатывать детские травмы, пожалуйста. Вот. То есть, вот из-за из вот этого. Э, если человек. Классный, харизматичный, даст хоть 200 килограмм. Он весит, если ему комфортно, если он здоров, пожалуйста. Ну, то есть... До речи, какие свои комплексы и проблемы ты вилікувала за допомогою подиума и фотозйомок? Худоба это было номер один. А второе это то, что я в принципе считала себя некрасивой. и я была уверена что там я не нравлюсь мальчиком и ну то есть я, я себе не нравилась и да благодаря именно подиуму вернее не благодаря подиуму фотосети а благодаря тому что в меня окружали люди которые помогли мне в себе увидеть совершенно другое благодаря этому у меня произошел вот этот вот клик да принципе все хорошолетаешь якую фотографию конкретнуючевид коли ты зразумел вау ну так в Я красуня. Да, наверное, это какие-то тестовые съемки в Милане, еще когда мне было лет 18, наверное. Ну и когда Джордж Армани сказал, что я красивая. Как же ему наверить, да? Сегодня ты подобаешься собі на фото? Да, да. Меня прям. Да. Сиды не подобайся, выдал. Ну, что я скажу, конечно. Да, меня все устраивает. А что наибольшее? Что мне больше всего нравится? Соби, да. І, Можливо, це не риси, а. Ну, взагалі. Та я кайфую. Дивлюсь на себе кайфую, що не подобається в собі. Ой, у мене є черти характеру. А тут поїхали. Друге, і на компот у нас у нас більшої ефір. На годинку ще вистачить. Значить, я не можу планувати це ужасно. У меня просто все спонтанно, все в последний момент. И мне очень тяжело. А, а еще мне тяжело определяться с тем, что я хочу. Вот для меня выбрать одежду. Я легко определяюсь только с едой. Вот я вижу меню. И все. Всё, я знаю, что я хочу. Все остальное. А какую книжку почитать? А что надеть? А с кем пойти сегодня кофе попить? Это каждый выбор, это боль. Может я близнец, я просто нужно смиритися з тим што. Кожен вибор до столько років вже треба змиритися. І до на завершення нашого ефіру треба, щоб ти тричі продовжила фразу Я ніколи. Ой-ой-ой, а... как... Вибір? Сложно. Кілька <laughs> три. А, я ніколи не мішаю різних видів алкоголя. І <laughs> <laughs> так Каміналка. почукалась, згадала останній раз. Так. А, я никогда э, не буду с человеком не по любви. Да. А, и я никогда не предаю. Фу. Вибрали! <свят> Странная получилась подборочка. А есть еще и киссиониколы? Я никогда не надену фейк. Ну, подділку. До речі, як ти відрізняєш? Ти відрізняєш да. фейк від е, справжнього? Я просто либо покупаю в ну как би, либо я... в да, да, Ні, да, це, просто... це зрозуміла. От Нет. я зараз Нет. 10 сумочек Louis тон перед тобою поставлю <рес> <рес> всі заберу, да? Я зрозуміла, що я можу відрізнити от тільки iPhone від інших брендів. Все, на цьому мої знання. Просто дуже важко підділити айфон. Так. Ну, я думаю. Скоро будуть людей підробляти. Звичайно отримали Нобелівську премію, тому що поділили чоловіка. Китайська копія людини. Китайська копія людини. Що ще? Я ніколи... І тепер Алла Костромічова до вечора буде думати числа ніколи. Зустрічаємося за три роки, дізнаємося, що вона ніколи не робить. Да, это весело. <къех> ну что? на цій веселій ноті так. кажемо вам до зустрічі за тиждень. Почуємось у п'ятницю. Знову ж таки, сьогодні у нас була Алла Кастрмічова, топ модель, телеведуча, засновниця чудового табору, куди можна потрапити до речі, завітавши або до неї на сторінку, або на сторінку самого темпа, да. і я сподіваюся, що коли наступного разу ми зустрінемося залою, вона вже нам розкаже про якусь свою першу роль, можливо, невеличкому, а можливо, і великому, академічному, Акадіта. драматичному. У театрі запрошуйте її на кастинг. Алла хоче спробувати, і в неї є певний досвід акторської школи. Так? Так, так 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 що все що попереду мрії повинні здійснюватися. Ну і моя мрія про те, щоб Карнаухов кудись відправився на наступну п'ятницю. Сподіваюся, так і залишить Перторіко. Мрію Пуерто Ріко, Пуе -ріко. дуже боже. спекотно зараз. Я думаю, Світлана Василенко, Андрій Карнаухов. і Київ інтерактів VIP. Почуємось та побачимось. Завтра так, да, і не забувайте про те, що пальчики вгору по пальчики вгору да, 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 на наш ютуб канал Київ дев'яносто вісім ефм. Почуємося, побачимося. <звук> <звук> Київ інтерактив VIP із Світланою Василенко та Андрієм Корнауховим. Крем дала крем моменту нашого міста. Щоп'ятниці о тринадцятій на Київ FM та на нашому YouTube каналі. Київ Інтерактив.